Автор одного из главных символов республики Умар Бексултанов знал, как должен звучать гимн Чечни. В своем произведении композитор передал национальный характер, колорит и глубину родственных связей вайнахов, которые он потерял в раннем детстве. В детстве мой отец пел песню о Зелимхане. Вот эту мелодию, как запомнил, до выселения еще это было. Я эту песню, мелодию этой песни использовал в своем гимне. Судьба Умара Бексултанова полна трагических событий. Во время высылки семья теряет связь с матерью, а через год умирает отец. В 6-летнем возрасте Умара определяют с младшей сестрой в детский дом. Именно тогда проявляется его любовь к музыке. Исключительно хорошая семья у них была. Зуда университете Болгашер, РЖ, в университете, в музыкальном факультете, руководитель Умар. Его главная песня – это «Жизнь». Так говорили об Умаре Бексултанове. Всю свою жизнь он посвятил музыке. Он стал первым чеченцем, получившим высшее музыкальное образование в Ленинградской консерватории имени Римского-Корсакова. Впервые произведение Умара Бексултанова исполнили в 1958 году. К этому времени на счету молодого композитора было множество пьес и романсов. Его произведения отличают сложное исполнение и легкое восприятие. Это выдающийся композитор. И его произведения, они есть более доступны, если можно так сказать, для широкой публики, для широкого слушателя. И есть композиции, вот в частности фортепианный концерт, это довольно сложная музыка, сложный язык. И я очень рад, что мне удалось продирижировать эту музыку. Член Союза композиторов, обладатель медали за высокие заслуги. В 2013 году по поручению главы республики присвоено звание «Заслуженный деятель искусств». Рамзан Кадыров уделяет огромное внимание развитию творческой интеллигенции и всячески поощряет их работу. Умар Бексултанов воспитал не одно поколение музыкантов. Не стало человека, которого называли символом целой эпохи. Умар Бексултанов ушел из жизни в 77 лет. Зура Саламова, Стаймир Хаджиев, Луиза Юнусова. Новости.